Выгрузил в 4 руки этот 120-килограммовый генератор, специалисты ловкими движениями подсоединяют его для подпитки к станции. Этого хватает на 4 часа работы, а после электромонтеры вновь возвращаются на это же место. Уже не первую неделю из-за сильного ветра основания веток и деревьев трещат по швам и обрывают линии электропередач. Цепочка простая. Происходит аварийная потеря питания базовых станций, а за этим и перебои в работе связи и мобильного интернета. Оперативно на место в любое время дня и ночи выезжают специалисты. Прямо сейчас в Буденновском районе Донецка маленькая, но, как говорится, удаленькая бригада трудится над поддержкой жизни станции. Более 9 лет не разлей вода. Трудятся Евгений и Игорь. Зачастую, чтобы как можно быстрее устранить аварию и вернуть людям связь. Их обычный рабочий график переходит в ненормированный. Бригада. С самого начала сложилось так, что в одном экипаже работаем и постоянно вместе. Деревья падают, отпиливаем, подаем питание с генератора. Производим обследование, на какой базовой питающий кабель оборван, на какой оптика оборвана. Всякое бывает. Посмотрим. И под обстрелами работали, и в тяжелых погодных условиях работали. И в снег, и в дождь. Бок о бок работают и в самых жарких условиях. Пока над головой свистит, со скоростью света выполняют работы. Конечно, поддерживая друг друга. Заходили в Мариуполь, когда еще он полностью не был освобожден, то есть по городу шли боевые действия. Спасали оборудование, которое осталось целое, и потом уже запускали оборудование. Ремонтировали генераторы, потому что, как известно, Мариуполь был обесточен полностью долгое время. Было такое, что и на Петровке работали под обстрелом, когда база... Шахта Трудовская. И Трудовская, и Челюскинцев. Да. Когда по местности работали градами, надо было заправлять генератор. Все в кратчайшие сроки происходило. Отмечу, что в прошлом году за такой самоотверженный труд Евгения и Игоря отметили наградой за содействие делу спасения.